В конце 2025 года выйдет такая вот книжечка про Эберон и класс изобретателя для обновленной редакции. И вот первая часть названия может быть слегка непонятной. Может это имя какое-то, а может болячка. Или вообще матюк какой-то. И ты... вот не буду тебя никак обзывать, а то YouTube опять ругаться будет. Наверняка хочешь узнать, что же это такое. А я про это и расскажу тебе. Человек низкого социального статуса в местах лишения свободы. Кейт Бейкер, такой вот добренький дядя, в 2002 году участвовал в конкурсе от Wizard of the Coast Setting Search, в котором из 11 тысяч конкурсных работ с написанными сеттингами для ДНД выиграли только 2, одним из которых был Эберон. Сама побрякуха представляет из себя фэнтези, связанное с научной фантастикой и нуарным детективом, как заверяет сам создатель. Но с этим мы разберемся дальше. Пока ничего не понятно, но очень интересно. И вот спустя несколько лет вышла книженция, которая получила кучу наград и положила начало целой куче последующих книжек. И вот перед тем, как посмотреть, что там для пятерки набубенили, я попробую вкратце рассказать, что в этом мире происходило и на чем все остановилось. Сначала, бестолочь, разберемся, что тут и как устроено. Видишь, на картинках просто киберпанк какой-то происходит. А это потому, что магия вседоступна и обладает ей почти каждый гаврик, но всего лишь низкоуровневыми заклинаниями. Допустим, воскресить кого-то могут единицы, а воздух в комнате поменять можешь даже ты, пердун. Но почему так? Когда-то было ничего и 3 дракона. Сиберис, Эберон и Хайбер. Они нашли или как-то сами по себе создали драконье пророчество. Это универсальный закон, в котором прописано все и вся. Что, как будет, почему, где, как и пух. Они по этой писанине чудили всякое и создали материальный план, сам Эберон, и 13 остальных планов, которые как луны вращаются по осям вокруг материального. Но Сиберис и Хайбер посрались, брат мочканул сестру, а Эберон мусорнулась и засадила за решетку братана. И вот во время всего этого процесса из них самих образовались планета, космос и прочая шелупонь. Ну и гаврики всякие, из кого-то драконы, из других демоны, а вот из Эберон самой такие как ты гуманоиды, ну низшие расы. Так вот к чему тут магия? В пророчестве написано и про обычных гузликов, которые должны сделать что-то великое. Их помечали метками. Меток таких 13 штук. Передаются они по наследству. И каждая такая метка выдает обладателю список возможностей и умений, в том числе и магических. И вот из обладателей одинаковых меток образовались семьи или великие дома, которые узурпировали и монополизировали власть в областях, которые покрывают их умения. Условно, кто-то транспортом владеет, а кто-то киберписюны делает. И вот другие этого не могут. И такой великий дом поставляет всему миру свои услуги, и понятно, что цены, доступность и все прочее он может диктовать сам. Опять же, намеки на киберпанк и корпорации злые всякие. И вот с магией понятно, но все корпорации ТД дают вайб максимального неравенства, от чего как таковых героев и злодеев в сеттинге нету. Все выживают как могут, и вся суть игрульки по Эберону в серой морали. Условные гоблиноиды тут не такие уж и плохие, и тусят со всеми наравне, но про это все потом. А где играть? Основные действия происходят на огромном континенте Кхарвайр, который только очухивается от ужасной кровопролитной войны, которая отразилась буквально на каждом жителе. Доверия к властям государств нету, старые нарративы и традиции пали, короче упадок и срак. А вот война эта началась из-за того, что карапузы местного короля Джарота Ирвинарна не смогли поделить трон. Он должен был отойти дочке короля, но вот брательник сеструхи сидушку отдавать не захотел, кто-то поддержал одного, кто-то другого, и начался лютый замес за кресло. Вот тут могла быть ваша рекламная интеграция с стулом игровым, но будет моя. Я первый в мире кованый, и я знаю истину. Чтобы мир не погряз в войне, нужно подписаться на телеграм-канал. Там записи на ваншоты, приколы, да и вообще интереснее места в мире нету. Так что быстро переходи в описание, но там-то ссылка не одна, а там есть дискорд, донатик, Моней, ну копейчушку мне отправить, и Twitch. Все, батарейка садится, но ты запомни, ближе немного поднеси к уху, еще чуть-чуть ближе. Немножко дальше, не так близко, поближе чуть, твоя мать! И вот конфликт этот между 5 нациями шел больше века. Если что, 5 наций это некогда, ну до конфликта этого, до дикты. Единственное государство людей. И вот эта вся драчка, она ни туда, ни сюда не продвигалась. Изобретали новое оружие, захватывали что-то теряли. Но в моменте на территории королевства Сайр, самым технологически развитым, произошла магическая катастрофа, в результате которой там все так раскурочило, как твой анус после
упаковочке орешков Биг Боб Васаби. День катастрофы именовали Днем Скорби, а некогда продвинутую часть королевства Землей Скорби. Ну, логично. Там теперь опаснейшая магическая пустыня, в которой остались только конструкты, живые заклинания, ну и Лутецкий. А может и ответы на вопросы. Так что ты теперь знаешь, куда хочешь лезть. А ответы-то нужны, так как причины такой забияки неизвестны. И именно в тот день силы других королевств рашили границы Сайра, ну и естественно откисли. И увидев все это, Карнат Кай III, король одной из 5 наций, решил дипломатическим путем все уладить. Собрал друганов и все подписали документик. Ранхольдский мирный договор спустя 2 года после начала переговоров. По итогам писюльки оставшиеся нации, которых теперь не 5, а 4, обрели суверенитет наравне со всеми остальными государствами по текущим границам. И на континенте теперь 12 стран. Ну и про оружие, помнишь, я говорил? Это были кованые машины для уничтожения и войны, которых решили признать свободными и больше таких не производить, так как они имеют разум и самосознание. Но очевидно, что не везде к ним относятся гуманно. Да и производить их вроде как тоже можно, хотя договор гласит, что все кузни творения, это такие сложные магические приблуды, будут уничтожены, но вроде как одна где-то-то и осталась. Ну и вот в такой ситуевине нужно играть. Мир шаткий, обиды все еще есть. Появилась зона отчуждения, в которой, кстати, кованые решились на ответный удар и создали свою радикальную секту, чтобы все из крови и плоти уничтожать. Но вот гоблиноиды и эльфы, у которых есть свои государства, этот договор не особо уважают и продолжают войнушки. Ну и вот, короче, такая писиса. А вот тут уже плавно переходим к книжке 2019 года для 5-го издания с сеттингом Эберона. Тут все для того, чтобы сирануть в мире железяк. И естественно начинается все с обитателей мира, за которых можно поиграть. В видосе про ловушки я рассказывал про доппельгангеров. Если не смотрел, то ставь на паузу и быстро смотри тот видос, потом возвращайся, скотина. Но тут отличий и новой инфы не так много. Так же, как и доппельгангеры, подменыши мимикрируют под какую-то личность, что выражено в способности вида. Действием поменять внешний вид настолько, насколько хочется. Единственное ограничение по размеру самого персонажа, он не поменяется. Ну и приколов от смены облика не дадут. Тут только они не ради пропитания и размножения это делают, а ради выживания. По легенде появились они из некой Джесс, которая нарожала малюков, а божество Путник, хитрун, пердун и вообще загадочный такой типурик. Бог без лица, который подарил детям плащ, который и укрыл их, видимо, от беды какой-то, и они смогли скрыться. Вот по сей день плащом, который меняет их облик, и пользуются. Появились они еще в 3,5 редакции и прошли путь от простых воришек до сложных моральных дилемм и философии. Про поиск пути и какую личину ты выберешь, так и будешь жить. Кстати, облик есть не только за действие, а и семейный. Община или семья по наследству может получить крутую личность, какого-то аристократа, врача, бандюка местного и так далее, имитируя его максимально правдоподобно. Так еще и одновременно таким гузлячком могут быть много подменышей. И только в таком случае можно не видеть оригинал, так как тот прикол за действие обязует хоть раз увидеть гуманоида, которого будешь имитировать. Вот такой вот подсерыш. Для отыгрыша, естественно, куча возможностей для нетакусь, которые могут хоть в театре одного актера выступать, хоть шпионские интриги вести, а возможно партия никогда и не узнает, что ты подменыш. В джунглях Кубара десятки тысяч лет назад древние драконы высрали себе армию человекоподобных дракончиков, которые должны были дефать земли от людоящеров и демонюк. Но что-то пошло не так, и их написюнили. С того момента они где-то засухарились в джунглях и сидят там тихонько. В книге даже нет характеристик, видимо тут они ничем не отличимы от Фаеруна, только здесь они еще реже. Но зато не вызывают опасений у обычного люда, так как для них это просто типа людоящеров. Бородатые женщины и мужчины тут появились вроде как из другого мира и плана льда. Кстати, немного про планы. Я вначале говорил про 13 лун. Так вот, каждая луна это портал в другой план. И вот когда один из спутников проходит рядом с планетой, открывается разлом, какая-то буря или любая другая чепуха, через которую можно попасть в другое измерение. Из-за этого одно королевство, кстати, перестало существовать. Так вот, чубрики эти из Ризии. План, который представляет из себя льдину, растянутую во все стороны. Приперлись в материальный план и поселились под Кхарвайером. Но оттуда их выгнали Дейлькиры. Вот такие уродцы. Хотя описывают их все как невероятных красавцев с прикрытыми сиськами и письками. Таким вот хитином. Они, если что, тоже из другого плана. И именно они в мире Эберона создали бихолдеров, свежевателей разума и все вот это ужасное. Так вот, дварфики тут или в составе 5 государств строили домики всякие. Притом многие из них с метками гоняют. Но про метки и что они дают позже. А остальные жаждут отвоевать подземные владения. Вот и думай, за кого ты
тупик. В этом мире эльфы что-то типа дварфов из Фейруна, так как они чтят традиции, семью и живут в затворничестве, но не все. Огромные великаны держали эльфиков как рабов, но потом те взбунтовались и решили укусить громил за яйца. Так началась тысячелетняя война, во время которой великаны создали дроу путем селекции. Интересно, чего они почернели по итогу. Но суть не в этом. Дроу воевали против эльфов, которые по итогу согнули на остров, как и в Забытых Королевствах, кстати. Ну и живут там себе далеко от войны и всей суматохи континентальной. И вот тут стоит выбрать, за кого играешь. Можно быть островным челом, у которого есть бессмертная община, в которую каждый старается попасть. Мертвые нежить-пердуны, которые типа мега умные и не умирают. Лесные челы, которые чтут свою историю и дальше продолжают гасить великанов. И иногда переселяются на Кхарвайр для этого. Кстати, у них есть особенная оружка за 100 голды, которая бонусным действием дает еще раз ударить, плюс черту им тут накалякали. А еще есть переселенцы, которые манали тут остров и живут себе в 5 королевствах. И не помнят, что там и как было. Тут, как и во всем Эбероне, идет замес не на героек фэнтези, а на что-то типа философской дилеммы. Вот кто я такой в мире войны и где мое место в фэнтези-киберпанке. И вот тут тоже или хранишь традиции, или наоборот пробуешь их вспомнить. Метки тоже эльфы имеют. И великая семья Фиорланов получила метку тени. Про метки позже, но вот это дает иллюзорную магию. Все эльфы из этого рода крутые актеры театров и так далее. Но после войны что-то не поладили. И эльфийская семейка раскезилась на две части. Одна теперь криминал, а вторая элитарная богема. Также существуют полуэльфы, но они тут друг за дружку держатся. С острова эльфы их вообще не принимают, а остальные также относятся посредственно. Но метку они тоже могут заиметь. Одним словом, паскуды, которые откидывают физическое насилие, прикольно для отыгрыша, кстати, в угоду обману, хитрости и магии очарования. Невероятная тяга к знаниям и чужим секретам делает этого маленького урода тайной проблемой для партии, так как гномику предлагается табличка или выдумать самому аферу, которую за ход игры гномикус должен выполнить. Хотя метка, которая у гномов также есть, вводит их в дом Сивис, который занимается адвокатскими делами и всевозможной доставкой писем и документов. Таким бы гузлячкам я такое не доверял бы, но семья влиятельная и почетная. В отличие от Забытых Королевств, где гоблины и прочая чепуха это низкоуровневые засранцы, на которых можно фармить опыт, в Эбероне это полноправная раса, которая, кстати, тысячелетиями контролировала Кхарвайр. Но вот те уроды, которые дварфов кошмарили, разгромили королевство Шмоблина, и на его останках построились те самые 5 королевств. Гавриков зеленых в рабы взяли и жили не тужили. Но рабство давно отменено, и гоблиноиды теперь полноправные члены общества. Из остатков той былой цивилизации возникли племена Гаалдар. Отсюда в основном и берутся пупсы. Представлены они тут гоблинами, багбирами и хабгоблинами. Все они хитрые, кто-то умнее, кто-то злее, но в основном они занимаются чем-то бандитским. Но есть наследники Дхаакана, Великая Империя, о которой ранее говорилось, которые выкупили, что телепузики кончились, и решили засухариться под землей в ожидании, когда накопят сил и смогут обратно континент покорить. Так вот, их оружие и технологии круче континентальных, и иногда пупсичей пускают на разведку, чтобы те внедрились в стан врага. Из игромеханических приколов у багбиров длинные руки и обилка плута, гоблин мелкий и ловкий, большим наносят доп. Урон, а хабгоблины умные, воинственные и тактику любят. Полушипздики и тут кочевой народ, который катается на таких вот динозавриках по равнинам и полям. В основном в компании людей, под которых они мимикрируют и с которыми плотно тусят. Тут они также веселуны, затейники и хитруны, так что можно встретить волосатоногого барда, который на столе отжигает. А можно и бандита лютого. Кстати, самые влиятельные бандитские синдикаты крышуют именно эти мелкие черти. Но главная фича этих додиков — их метки, лечение и гостеприимство. Благодаря им мелкие под волосатую ногу подбили все таверны, постоялые дворы и так далее. Так еще и в их походном и кочевом образе жизни хилочки всякие пригодятся только так. Притом метки эти у полуросликов появились за столетия до прибытия людей на Кхарвайр. Отсюда такая монополия. По отыгрышу предлагают табличку чудаковатых приколов, типа ты удивляешься ложкам или имитируешь поведение своего ездового динозавра. Ну, если дурачка отыгрывать хочется, то пойдет. 3000 лет назад появились, плодились, везде лезут очень агрессивные, ну и как всегда развязывают войны. Убивают друг друга, а страдают все. Про национальности и подобное будет позже, когда про мир буду говорить, а так из приколов у них целых 5 видов меток может быть. Из-за этого они и бычат везде. А так шо, ты за человека собрался играть, что ли, Додик?
Короче, есть Куори, такие вот чубрики из плана снов. Они 40 тысяч лет назад пробовали захватить Эберон, но не получилось. Их выперли, и 1800 лет назад они выпукнулись в материальном плане. Всего парочка таких вот уродов и закорешилась с челиками. Те согласились объединиться душами, а чего бы и нет, правда? И нести всем знания этих дудлов. Переносимся в наше время, пару лет после войны, и вот такие челы с псионическими способностями немного странные. Называют себя калаштарами. Они как бы немного могут общаться со своими предками Куори через сны и воспоминания. У додиков при эмоциональном напряжении светятся глазки и очень симметричное лицо. И вот как бы Куори злые, но те, что бежали из мира снов, были добрые. И вот злые пробуют через агентов и промывку мозгов самим калаштарам всех перебить. Пока понятно, да? А вот ты, такое дитя света и сна, пробуешь наоборот всех этих вафлеров убить. Плюс не поддаваться злу внутри. Ты такой странненький весь, тоже табличка присутствует. То ты со своим Куори общаешься как сам с собой, то ты плакаешь от всего. И забилок дают преимущество на спасы мудрости, сопротивление психическому урону и телепатию. 10 на твой уровень футов с челом, который говорить может хотя бы на одном языке. И очень сомнительная фишка, которая не позволяет применить сны на чубрика, но усыпить можно. Типа против грез и снов, как мультиков, челы иммунны, но уснуть могут. Короче, брэдмания. Гаврики, так же как и гоблины, появились за тысячи лет до людей в этом мире. Но гоблины были посильнее и многочисленнее, отчего выперли орков куда подальше. Ну, уйдя в какие-то сраки, они там встретили дракона, который рассказал им об их предназначении, отсюда они имеют метки. И Дракока не обманул. Когда полезли те гаврики, о которых я говорил ранее, порождающие операции, именно орки их под землей закрыли и запечатали порталы. По сей день этим и занимаются, кстати, гузлики. Ну и тут моральные дилеммы не увидел, хотя есть табличка с примерами, почему ты такой важный пост закрытия порталов покинул. Из механа можно за бонусное действие вплоть до максимальной скорости дополнительно пробежать в сторону врага видимого, грузоподъемность, как у большого чудика, и всякие дополнительные навыки. И интереснее место, где эти писюны живут, а не сами орки. Но об этом позже. Любители однополых отношений в костюмах животных, возрадуйтесь, тут есть ваши. Предки-оборотни, шифтеры — это человеки, в которых живет дикий дух животного, которые они научились контролировать, но иногда он берет над ними верх. Выглядят как люди, только в зависимости от подвида, которых тут 4 штуки. Может где-то кошачий глаз вылезти, а где-то будешь огромной громозекой, как медведь. Вечная борьба с дикой натурой внутри, получение удовольствия от чисто диких и животных приколов, таких как поймать добычу или кому-то шею свернуть. Ну и бонусным действием можно принять форму зверя, и в зависимости от выбранного подкласса дают свои бонусы. Вне формы это плюс к характеристике и владение чем-то, а в форме можно бонусным действием урон нанести, скорость больше получить или хп и КД увеличится. Тут от животного выбранного зависит. Ну, они тут есть, на этом можно и закончить. Государство у них свое, маленькое имеется. Там владыка местный с дьяволом заключил борьбуху, вот и стали все там такими. А так они порождение союза с чертякой или планы могли вмешаться. А так очепенцы всякие мракобесы они в этом мире. Созданные для войны человечки из древесины, которая пропитана алхимическими жидкостями и выполняет роль венок, мышц и катышка в пупке. Камни, из которого сделаны кости, и металла, которые покрывают все это дело. Созданные мастерами своего дела чубзоиды годами выполняли приказы, пока не создали новую модель, которая из тупо выполняющей работы машины превратилась в подобие человека с эмоциями, хоть и приглушенными, чувством боли и мыслями в голове. О боже, это же Райан Гузлинг из «Бегущего по Смегме». Можешь теперь в ДНД играть буквально за себя. Вот же придумали красавцы на Визарда. Но война закончилась, челам дали свободу, а что делать не сказали. Вот теперь и думай, чем же заняться. Вот тут самая морально сильная раса, банальный ход для любого умного человека и просто крышесносный для анимешника. Машина обрела самосознание, что она будет делать? Дальше выполнять приказы, искать создателя, чтобы понять, зачем он создал их именно такими. Может, чувство мести появится. Тут прям придумывай не хочу. По механу внешний вид можно корректировать, но самая распространенная модель имеет одинаковый корпус и голову. Пить, есть и какать не нужно, но медицина и отдых на них работает. И почилить 6 часов, слыша и видя все, но не двигаясь, можно. Хотя и не нужно. По стандарту идет плюс 1 КД, и броню за час можно в себя встроить. Как говорилось ранее, это знак, который вылазит вместе с прыщами в подростковом возрасте и дарует магические силы. Купить его или как-то на себе выцарапать нельзя, как и лишиться, кстати. Метка передается по семейному древу, но может проклюнуться не у каждого.
проверяют это тестом Сибериса, ставя спиногрыза перед испытанием, где метка должна проклюнуться. И вот когда-то давно отмеченные разными метками решили объединиться в великие дома, которые позже превратятся в монополию из корпораций, в которые невозможно попасть, не родившись в семье. Хотя иногда бывают исключения. Подкидыши, люди неродственные семьям отчасти, но имеющие метки. Так еще из-за отсутствия конкуренции могут они управлять ценообразованием, как им вздумается. Игромеханически метка для разных рас заменяет разные вещи. То под расу, то черту. Иметь их могут далеко не все. Но есть другой вид меток, о котором позже, который даже на головастика налепить выйдет. И понятно, что стоит подумать, как ты связан с Великим Домом. Ты с ним, против них. Ты даже не знаешь, что являешься его частью и так далее. Метки вылазят в разных местах, имеют разный размер, светятся пурпурно-синим, теплеют при использовании и прочая дуристика. Каждая метка в книге описана внешне, самим домом, способностями и списком заклинаний, которыми твой персонаж будет владеть. Теперь очень кратко про каждый дом. Дом Меданис со знаком обнаружения. Полуэльфийские сыщики и детективы. Обостряя все чувства, метка дает видеть то, что не видят другие. Дом Тарашк с меткой поиска. Люди и полуорки, охотники за головами и за драконьими осколками. Важная часть сеттинга, так как это по легендам части тел трех создавших мир драконов. Камень пульсирует, внутри него какая-то белиберда, похожая на метки, но никогда не совпадающая с ними. Ценный ресурс, который используют в магических шмотках и усилении слабой магии в мире. Так что такие вот следопыты очень важны. Дом Вадалис с меткой ухода. Люди, имеющие дар к приручению всего живого, даже чудиков и монстриков. Кроме того, что они обеспечивают цивилизацию едой и скотиной всевозможной, гиппогрифами и грифонами для езды и полета. Есть сплетни про то, что глава дома Дален де Вадалис с помощью осколков выводит не только сильнейших новых существ, а и сверхлюдей пробует создать. Дом Джорааско с меткой исцеления. Полурослики хилы. Тут и так все понятно. Производит дом все лечебные приколы, на войне они были невероятно востребованы, а после нее раненых осталось также достаточно. Цены ломят они конские, и во время войны экспериментировали над трупами и ранеными, вместе с домом Вадалис. Но это всего лишь слухи, а может и нет. Дом Голланда с меткой гостеприимства. Также полупупсики, которые владеют всеми постоялыми дворами и тавернами на континенте. Кажется, ну вот только труханы эта вафля стирать может, а нет. Все слухи и новости идут через этот дом, так как приключенцы в приятном и ухоженном месте очень разговорчивы. Дом Канец с меткой созидания. Люди с заводами, производящими все и везде. Такая метка нужнее всего изобретателю или волшебнику, но и остальным может пригодиться. Кроме того, что все инструменты и предметы производятся ими, кованых тоже делали они, а может и делают по сей день. Но суть в том, что главный дом был в Сайре, который жмыхнула магической ядеркой, и теперь судьба дома под вопросом. Дом Ориен с меткой пути. Люди, бегуны, пригуны и быструны. Управляют всем наземным транспортом и скоростными поездами на молниевых дорогах. Сейчас дом в упадке, так как часть транспортных путей разрушена, и с этим нужно что-то делать. Дом Сивис с меткой письма. Гномы, занимающиеся всем связанным со словом и письмом. Картографы, переводчики, адвокаты и библиотекари. Список можно продолжать бесконечно. Поддерживают связь на всем континенте с помощью магических камней, раций и других чудных предметов. Но также плетут интриги, пока никто не видит. Дом Денейт с меткой стража. Люди, представители военного дела. Городские стражи, наемники всякие, полицейские местные и тому подобное. Всегда и везде нужны. Метка возводит рефлексы и боевую мощь в абсолют. Дома тени с меткой тени. Эльфийские шпионы и убийцы, которые месят друг друга. Расколовшись на несколько домов, теневые ушастики плетут интриги друг с другом, но и параллельно занимаются всеми темными делами в 5 королевствах. Дом Лирандар с меткой шторма. Полуэльфы, управляющие погодой, морем и воздухом. Очень сильный и влиятельный дом. Кроме того, что они могут записать твои поля водой, они управляют всем морским транспортом, который быстрее наземного, воздушным с дирижаблями. Так еще и все поставки товаров перешли к ним, от владельцев поездов. Теперь ты понимаешь, почему у дома Ориен проблемы. Дом Кундарак с меткой опеки. Дварфы, которые знают толк в хранении всякого стафа. Тюрьмы, банки, защита, это все предлагает этот дом. Кроме того, можно еще и забрать все шмотки, которые ты положил в одном отделении, в другом. Так что много кто из конкурирующих домов делает им пакости. От соития двух особей с разными метками может родиться гаврик с искаженной меткой. Из-за этого такие союзы, кстати, запрещены. А может она появиться и просто так у кого угодно. После судного дня таких становится все больше. Но шо
это такое? Меточка злодейского злодея, для которой нужно не владеть никакой другой меткой, и больше нема условий. И как по мне, игромеханически, хоть тут и говорится, что с такими метками ходят супер жесткие чувырлы, она слабая. Дают заговор колдуна один и один спел первого уровня того же колдуна. При касте заклинаний можно получить доп здоровья, нанести урон вокруг всем, или если никого нету, самому себе. А с 10 уровня, который как бы не предполагается сейдингом, ну ладно, можно получить уникальные дары. И это не все для игрочков гадских, даже класс завезли для серунов. Так как в Эбероне магия это наука, а не чудо, изобретательные гаврики делают магические предметы и высасывают из магии все, чтобы прокачать что угодно и как угодно, с помощью инструментов. Боженька, дай мне сил это видео доделать, прожо. Магическая возня промеж моих полужопий на первом уровне позволяет наделить не магический предмет барибухой. То он пахнуть будет как яйца, то светиться, чисто креативно. Такая штучка. И дают владение заклинаниями. Но нужны инструменты абсолютно для всего. Что для возни, что для магии, это твоя фокусировка. Подойдет почти любой набор инструментов. От выбора набора, кстати, предлагают менять отыгрыш каста спелов. Список подготовленных заклинаний можно менять после длительного отдыха, как у друидов всяких. На втором уровне можно наделить магией предмет с помощью инфузии. Звучит как какая-то жижа из промежности, но можно выбрать 4 инфузии. Менять их можно с получением левела, но только одну. Так еще с повышением уровня новые варианты дают. Но что это за побрякуха такая? После длительного отдыха можно помацать предмет обычный и сделать из него магический. Если под выбранную инфузию все параметры подходят, больше одной на предмет нельзя, умрешь, пропадут эффекты и так далее. Из вариантиков можно магическое оружие +1, +2 и так далее сделать. Слугу Гаменкула, автомат из арбалета сотворить или реплику уже существующего магического предмета забубенить. На третьем уровне подкласс и возможность с помощью инструмента жестянщика делать любой набор инструментов за час. Плюсики на 4, 8, 12, 16 и 19 уровнях. На 6 все проверки, связанные с инструментами, удваивают бонус мастерства. На 7 можно реакцией добавить модификатор интеллекта к чужой проверке навыка или спасброску, типа ты умный такой. На 10 быстрее магические предметы обычные и необычные делаешь, а из крутого +1 слот с настройкой, так что их уже 4. На 11 можно засунуть, допустим, в оружие заклинание первой или второй ячейки изобретателя, дать союзнику, и тот применит его действием, когда захочет. На 14 можно наделить магией уже до 5 предметов и игнорировать все требования предмета по расе и классу. А на 20 6 предметов можно намагичить своей инфузией и получить +1 к спас-броскам за каждый предмет, на который ты настроен. И при смерти можно реакцией не в 0 упасть, а отменить одну инфузию с предмета и получить здоровье 1 единичку. Вот это интересный класс. Есть механики и способности уникальные в сравнении с другими классами. Явно веселиться можно с таким пулом способностей, делая для партии приколясы. Первый подкласс. На 3 дают дополнительный список спелов и владение алхимическим набором. Так еще можно наструить в баночку экспериментальные жидкости. Кидаешь по табличке и смотришь, что же там насикалось. На 5 все, что хилит или наносит урон кислотой, огнем, некротикой или ядом, получают бонус к броску, который равен модификатору интеллекта. На 9 еще больше хилить можно, давая временные хиты при выпивании жижи в банке, и малое восстановление не тратит ресы. А на 15 такой ты любитель кислоты, что твой толлер не дает тебе коцнуться от нее. Не можешь быть отравленным, и высшее восстановление и полное исцеление также не тратят ресы и ячейки. Саппортящий класс наркомана. Из плюсов моча, которая стекает по твоему немощному телу, попадает в бутылки, и ее пьют союзники. Ну и табличка с разными зельками тоже интересный прикольчик. Обстреливай врагов со своего ствола, ужасающего орудия на 3 уровне. До этого дают владение инструментами и список спелов. Но оружие это крошечная или маленькая пушка, прям как у тебя в труселях, которая обстреливает врагов или дает временные хиты союзникам. Там есть 3 варика. Из огнемета по области бьет, баллиста, которая стреляет на 120 футов, и штучка, которая дает щит, временные хиты. У пушки, хотя эту кроху так не назовешь, есть хп и КД. Она занимает клетку на поле драчки, внешний вид сам придумаешь. На 5 можно из палки сделать
себе ствол. Зачем, не особо понятно, но к заклинаниям дают 1d8 кубика урона, ну и внешний вид неотличим от ветки типа. На 9 растет урон пушки твоей, и ее можно взорвать. А на 15 пушка дает укрытие в радиусе 10 футов, и их может быть 2. Короче, если ты хотел играть за чела из Team Fortress в D&D, прекрасный вариант. И опять же, прикольно и интересно. Танк-хиллер с суммоном. Чисто боевой придурок, ну как в принципе почти все изобретатели, которые были мастхэвными на войне. На 3 владение и спеллы, а также владение боевым оружием. И модификатор можно использовать не силой или ловкостью, а интеллектом. Ну и суммон. Выглядит он как тебе угодно, имеет стат-блок, ходит сразу после тебя, сам может реакцию совершить, а так ты ему приказываешь, что делать, и тратишь бонусное действие. Спелл, починка его чинит, а если откисла козявонька, ее можно или воскресить, или нового забубенить. На 5 мультиатака, а на 9 можно при попадании суммона, или если сам попал магическим предметом, или нанести доп урон, или отхилить кого-то в радиусе 30 футов. На 15 улучшается предыдущая срань, больше урона дает, больше КД у собаки стальной, и она еще при реакции своей, которая тебя защищает, наносит нападавшему урон. В плане интересности самый слабый подкласс типа воин, но изобретатель, но все равно лучше следопыта и большинства подклассов чародея. В общем и целом от меня изобретатель получает лютый люкантроп. Для того, чтобы объединить пачку, так еще и ввести их должным образом в мир, книжка предлагает 11 группировок, объединений, агентств и так далее на выбор, на которые можно поработать. Кроме полезности в создании кампейна для ДМ, так как оттолкнуться от условного университета, который изучает окаменевшие пенисы, легче, чем придумать все с нуля. Для игроков такие места дают задания и привилегии. В зависимости от места, на которое ты работаешь, тебе выдадут какие-то приколы. И вот 2 интересных покровителя. А вот хотелось бы тебе сыграть за группу культистов, которые поклоняются сущности и снов. Ночной ведьме Сора Келл, королеве ночи, которая обладает тысячелетними знаниями, знает будущее, и тебе никогда не понять ее необъятные планы, узнав которые ты точно сойдешь с ума. А вот тут такая забияка есть. Древнейшее существо, которое не видели уже более века, вновь высралось в умах каких-то дебилов и транслирует им через сны квесты, которые очень абстрактные и абсурдные. Но в чем суть самого покровителя? В книге есть описание того, что это и как это. Союзников и врагов, в этом случае тебе придется работать с 3 дочерьми этой красавицы, которые правят землями Драама, государство монстров, в которое никто соваться в здравом уме не будет, или же с лордами пыли, это тайная секта Ракшас, таких вот тигра-людей, и других демонов, которые тайно правят Эбероном и хотят выпустить повелителей. Это Тиамат и ей подобные, ну нормальные работодатели, короче. А противостоять будут всего лишь секты псиоников и демоны, которые вызывают других повелителей, чтобы те вырвались из заточения первыми и все уничтожили. Преимущество работы на такую ночную бабку, естественно, контакты и члены, ну пенисы этой секты. Твоя группа не единственная, так что рано или поздно можно будет объединиться в тайной штаб-квартире и чуть ли войнушки не устраивать. Но самое важное — это информация от бессмертного существа. Сам понимаешь, что оно знает буквально все. Ну и магия, свитки, предметы, явно высокоуровневая. Но вот что нужно делать? Ну вот некоторые примеры квестов из таблички. Допустим, устранить все препятствия между дворянином и нищенкой, которые любят друг друга, ведь их дитя, когда вырастет, станет ключом к чему-то темному и ужасному. Вот теперь думай, как это провернуть и потом вырастить малютку. Или, допустим, пробраться в башню вот этого мудачка и пролить кровь на лестнице между 3 и 4 этажом. Но это, если что, не единственная бессмертная сущность, представленная в книжке. А хочешь, как в Uncharted или словно Индиана Джонс, искать древние реликвии, перехватывать контрабандистские грузы с артефактами, изучать древнейшие подземелья ради табличек с писюльками, тогда можно поработать на Моргриевский университет, который находится в городе Шарн. Маяк знаний и самое большое хранилище исторических ценностей. Тут тебе и бессмертный сфинкс, который лазит по библиотекам и выдает поручения, интриги самого заведения, вечные обвинения в кражах и продаже найденных вещей на черном рынке. Тут тебе выдадут зарплату, обучение, ресики, и собирайте экспедицию и отправляйтесь на край земли, изучать нетронутые руками современных жителей Кхарвайера до Ромашки. Но тут помимо всего этого еще куча покровителей, от церквей до газет и военных формирований. Короче, напридумывать и пропихнуть куда-то группу приключенцев спокойно выйдет.
Во второй главе можно ознакомиться со всем континентом Кхарвайр, и не только. Но ты его видел, Додик. Естественно, про все я рассказывать не буду. Но вкратце вот про что-то набубеню. Аундаир бескрайние фермерские угодья на земле украшаются городами и замками в небе. Кроме того, что это королевство обеспечивает всех белой жидкостью и сисей коровы, но еще и обладатели местного Хогвартса, который парит на куске камня. Магическая школа выпускает самых умных и крутых волшебников. Королевство красивенькое и технологичное, хоть и маленькое. Бриландия. По прошествии войны самое мощное государство. Именно тут находится город Башен-Шарн, про который позже. Но Бриландия — это место силы, шпионажа и преступности. Огромное количество монструозных рас, живущих в городах, не приводит ни к чему хорошему. Клановые преступные организации, которые все крышуют, черная яма, огромная дырка в скале, глубина которой все еще неизведана. Но в проеденных пещерах внутри нее виднеются ранее невиданные чудики. Кстати, рядом есть деревня, одноименная с дыркой. Там живут все отбросы общества и торговцы крупного черного рынка. Металлообработочные заводы задымляют небо, но главная особенность — вот эта штуковина. Аргонт — самая крупная военная постройка, летающий корабль с тысячами солдат на борту, который патрулирует границу с землей скорби. Но при любом конфликте он повернется в сторону другого государства. Сайр или земля скорби — ранее столица и центр культуры, искусства, технологий и философии. Именно тут жила наследница престола до Дня скорби. Сейчас же тут повсеместная разруха. Только руины напоминают о былом величии. Но сколько же лута тут осталось. Единственное, тут кованые, которые все живое вырезают, но то такое. Золотых монет и приколов тут навалом. Даргун. В древности самое сильное государство гоблиноидов. А сейчас пук-пук, среньк-среньк, много племен, парочка городов и границы с землями скорби. Оттуда лезут, кстати, гаврики. Множество руин былой цивилизации, по которой сейчас бегают наемники. Кто-то лазит в скорбь, пока их спины прикрывают рога горгоны. Укрепрайоны на границе с уничтоженным Сайром. А вот остатки Лерентора на самом краю границы считаются проклятыми. Ужасные вопли и вой доносятся оттуда каждую ночь. А так буквально окрестности Мордора из игр про вояку Сируна. Демонические пустоши. Черная песчаная земля, усеянная реками лавы. Все, что видно на мили вперед. Но если прищуриться и напрячь воображение, можно принять холмик за древнюю стену, но не более. Десятки тысяч лет назад весь континент был вот таким. Демоны расхаживали по своим владениям, но от них остались только легенды и дикие особи. Тут добывают драконьи осколки. Порт Кровавый Полумесяц ежедневно атакуется ужасными созданиями, которые утягивают бедных работяг в темные пещеры. Но ходят легенды, что Аштакала, город демонов, населенный ракшасами, не пострадал, но его никто никогда не видел. Дроаам. Как раз таки это государство, которым правят дочери бессмертной ведьмы. Никем не признанное королевство монстров. Тут есть все от огров и гарпий до элитидов и подобной шелухи. Все уверены, что долго такое место не протянет и падет во время очередного боя говна и мочи. Тут добывают особый металл с магическими свойствами, беж. Ну и наемники из чудиков любой масти также продаются другим государствам. Тут, кстати, есть тролльи сосиски, что бы это ни значило. Элдинские владения. Бескрайние зеленые поля, посреди которых находится огромный неизведанный лес, никем не тронутый, прям как ты, любитель подземелья и драконов. Если с округой и так понятно, сельское хозяйство, которое кормит 5 королевств, если не заходить глубоко, то в лесах бегают фури и другие чудные создания, куча друидов и подобная шелупонь, а вот внутри леса есть проклятые земли, которые напрямую связаны с другими планами и явно нехорошими. Фейские угодья, зайдя в которые выбраться не выйдет. Огромные тренты и не менее огромные животные, которые ранее никто не видел. Древние руины и артефакты. Короче, для исследования самое то. Карнат. Холодная страна бурь и долгих зим. Центр военной мощи Кхарвайра. Именно тут готовят и обучают самых сильных и стойких солдат. Умнейших офицеров, ну и нежить. Во время войны наполнение войска просело, и тогда было решено прибегнуть к помощи некромантов. Те устроили безотходное производство, и армия пополнилась всеми, кто в войне участие уже не принимал, так скажем. Война закончилась, а добрых зомбиев и шкелетов
решили оставить. Хоть и присутствует сомнение о том, что из-за них началась чума и голод, но то все такое. Вся страна увенчана башнями, крепостями и стенами, большинство из которых выглядят как полностью заброшенные. Но это не так, в них просто зомбы тусят. Им ни света, ни убранства не нужно. Ну и еще в городских катакомбах хранят огромный запас этой нежити на случай новой войны. Лхазаарские княжества. Вдоль береговой линии в открытом океане на покрытых туманом островах, кроме торговцев и мореходов, есть досраки пиратов, которые рассекают моря, берут на абордаж судна и играют в раздвигашки на деньги на своих огромных кораблях. Раздолье для морских приключений. Тут и затерянные сокровища, местный Алькатрас Дредхолд с самыми опасными преступниками, тайны древних морских цивилизаций и возможность самому стать князем острова, чертоги Мрора, горная дворфийская цивилизация, веками вела войну между своими же кланами, так как не могли поделить, да все в принципе. Так их под ноготок и прижали. Но вот вернувшись после войны обратно в горы для добычи руды и драгоценностей, которых тут куча, из-за этого множество банков, да и вообще богатые тут дворфии, маленькие бородатые мужчины и женщины обнаружили спуск ниже в древнее королевство. Там и золото, и чудес, ну и еще монстров и древнего бога безумия нашли, который древних дварфов перерубил. Вот по сей день, кроме невероятного богатства, дварфы имеют под боком ужасы, которые некоторые чтят, живое оружие, варлоки и поклонения злым богам, кланы орков, пульсирующие магические вулканы под боком и куча мест для исследования. Кубара, джунгли, откуда родом драконорожденные гузли. Здесь, кроме осколков, за которыми охотятся добытчики ценных ресурсов, демонические храмы с демоническими драконами, которые их охраняют, проклятые гробницы и наверняка смертельные болячки. А в городах людоящеров можно лицезреть войну за престол каждые 5 лет. Безграничное веселье. И это все только половина стран, континентов, мест и религий, представленных в этой книге. Суммируя, это буквально идеальный гайд по огромной области и культурам, прочитав который можно водить компанию годами. На ходу придумывать зацепки и квесты. Кроме описаний локаций и культур, тут есть пункты, по которым можно создать НПС. Вырезки из местных газет, которые дают слухи и контекст. Читая все это, можно представить себе полноценный мир, по которому хочется путешествовать. Куча красивых артов и хорошо оформленного текста. Используя первые 2 главы, можно уже создать по 5 страниц предыстории каждому персонажу игроков, где будет с десяток НПСов, личных квестов и точек интереса, притом максимально разнообразно. Чего хватит на годы. Лукас лютый ставлю. Шарн – это крупнейший мегаполис Кхарвайра, который находится на скале и тянется высоченными башнями вверх, каждая из которых соединена балкончиками, мостиками и прочей шелухой. Все это удерживает магия, чтобы башенки не завалились и город не рухнул. Пол-ляма населения, треть из которого это люди, повсеместно напичкана магией, в основном низкоуровневой, на которой работают лифты на пердячной тяге элементалей, поезда, освещение и так далее. Это буквально столица мира, тут есть все. Вся политика, торговля, преступность, магия и главное приключение базируются именно тут. Здесь сразу заметно вдохновение киберпанком, стимпанком и подобной лабудой. Огромный городской массив, растущий вверх, где богатые могут видеть солнце, где-то по центру находится вся рабочая движуха, а внизу бедняки лазят в трущобах, старых частях башен, в грязи и смраде, который летит сюда сверху. А под самим городом, где на лавовых приколах все разгоняется, засели бандюки и контрабандисты вместе с чудесами инженерии. В городе есть 5 основных районов. Центральное плато. Это административный и политический центр города. Тут все гильдии, советы и подобные дяди, которые решают проблемы города и не только. Сам совет — это 17 хрустиков по одному от каждой палаты, которые выдвигают вопросы на голосование. Кстати, по поводу самого сеттинга. Как уже кучу раз говорилось, тут ты можешь стать кем угодно. Сила, коррупция и связи тут правят всем. Так что ты буквально можешь засесть в совет, если подмажешься к одной из условных партий. Помимо всего этого, власть, конечно, представляют дома. Стража, которая тут максимально продажная, и магическая полиция, которая чуть более опасна для преступников. Потом есть район Дура. А сам ты дура. Дюра. Самый древний район. Тут трущобы, криминальные приколы, всевозможные лазейки, чтобы втиснуться в авантюристы и рынки с базаром. Плато Мемфис. Развлекательный район и центр всей медиаиндустрии. Тут есть все от театров, книжных магазинов, университетов до нелегальных боев UFC. Северный край. Жилой район, тихий и спокойный. Тут искать особо нечего, кроме квартир в новостройке под ипотеку на 54 тысячи лет. Площадь Тавика. Место, куда, скорее всего, ты попадешь
попадешь впервые, приехав в город. Что-то типа станций для поездов и военных гарнизонов для защиты. Ну и помимо всего этого есть не основные районы, и их достаточно. И тут можно распердеться еще на один такой же видос, потому что эта книга в этом плане практически идеальная. Каждый район, интересное место, которое стоит посетить, группировка, гильдия, альянс и все остальное настолько изобилует информацией, что можно проводить десятки партий только по этому городу и не охватить даже половины контента. На каждый раздел есть список прописанных НПСов с мотивацией и квестами. Есть вырезки из газет, которые тянутся через всю книгу и дают контекст от жителей мира. Каждый криминальный клан имеет прописанные контакты и зацепки, как с ними можно встретиться и взаимодействовать. В начале главы расписаны цены на всевозможные услуги, и вообще детализация и степень прописанности всего очень высокая. Допустим, местные праздники, где есть памятные дни прошедшей войне. Дни примирения, когда все могут выдохнуть, так как только один день в году можно надеяться на стражу. Гонки, бои, турниры или охота, где в старые районы города выпускают опасного дикого зверя, которого нужно убить. Всего за 5 золотых можно поиметь возможность поднять пятихатку, но в правилах не запрещено убивать других охотников помимо животины. Почти 100 страниц текста, который я не буду пересказывать, не только из-за того, что мне лень, а просто потому, что если вы хотите кампейн в Эбероне, во-первых, покажите это видео своему мастеру, а во-вторых, купите ему эту книжку. Вдобавок еще и перевод есть, но ты знаешь, где его найти, червячок, в моем ТГ. И 4 глава даст вам все, что нужно для игры. До этого информации и так было более чем достаточно, но тут каждому государству, событию, фракции и подобному есть несколько страниц текста с описаниями. Есть несколько таблиц для начала, середины и кульминации квеста. Все тут подается через призму интриг и детектива с серой моралью, где злодей не такой уж и злодей, а герои вовсе неправедные, желающие добра существа. Тут десятки карт, не особо оформленных, но детализированных. Чего только стоит страниц так 5 по огромным колоссам, последнему слову военной техники, огромным мехам 300 футов в высоту, которых можно найти на полях сражений, закинутых и сломанных, починить и запустить их. Все это с картами, описаниями и подобным. Притом тут есть неплохое стартовое приключение на несколько уровней, также с картами и подобным, после которого можно выйти в открытый мир и пользоваться тем, что предоставлено ранее. Я, читая, реально получил удовольствие и огромное желание это все поводить. Всем очень советую, но только ведущим. Игрокам читать это не следует, чтобы не нарваться на спойлерсы. Такие приколы, как монстриков и магические предметы, объединены. Пережую и выкакаю на вас единой массой. Как говорилось ранее, все магические приколясы идут от драконьих осколков, частей тех самых 3 гузлоидов, которые напердели сам мир и жизнь в нем. Из интересного тут много биологических приколов, допустим, как щупальца Дирна. Это переплетение мышц, которые являются живым оружием. Во время настройки оно безболезненно запускает жвало в запястье, и теперь может высовываться и всасываться обратно. Оно магическое, плюс 2 к урону и атакам, а на крити еще и оглушает. Есть черви, которые заползают в голову, дают знания глубинной речи и заклинания. Слизняки, выпив которых можно становиться самому слизняком и рыгать кислотой и подобные боди-хоррор приколы. Мне очень нравится что-то подобное, и было бы прикольно, если бы не было бы возможности от этого избавиться, или же оно давало дебафы. Но из прописанного снятие проклятия убирает все приколы из тела, вот это вот минусямба. Также в мире есть жуткие машины, это подобие кузнец для кованых, и как бы их части. С помощью них можно и нежить поднимать, и вызывать гавриков всяких, только стоит по ресам это очень дорого. А вот по монстрам вообще не хочу спойлерить, так как они тут в основном аберрации высокоуровневые. Жуткие, страшные твари с других планов. Так еще и по механу есть интересные. Но вот то, что прям супер интересно для меня, это титяны. Те самые огромные роботы. Не все были уничтожены, многие сейчас в стазисе на дне озер и морей. Но есть один, который все еще движется вперед. Карн Слеер ползет по землям скорби на своих руках, издавая ужасный громкий скрежет. Ведь магический катаклизм переломал его ноги, но машина все еще выполняет никому неизвестный уже приказ и движется в неизвестном направлении по выжженной земле. Самый длинный видос, но и, наверное, самый информативный. Сеттинг, как и книжка в целом, мне понравилось. Но если брать сам сеттинг-бук для 5, это единственное, что нужно для игры по Эберону. Ни старые вики не требуются, ни сторонние материалы, кроме, наверное, бестиария, так как монстров не так уж и много. Но если хочется доп. Инфы, то есть огромный Reddit, который все еще кипит и живет. Ну и, конечно, информация из старых книжек, там ее тоже навалом. А так, оригинальный создатель Кит Бейкер наклепал уже 3 дополнения для 5.
механики, которые расширяют мир и возможности для игроков. Есть целый сезон Лиги Приключенцев на 25 коротких приключений, из чего спокойно можно склепать кампейн, если подрубить туда все дополнения и сделать из них песочницу с простоями и путешествиями по миру вне этих сценариев. Хотелось бы еще длинный кампейн от Визардов, но сомневаюсь, что они будут развивать Эберон. Но желание поселить в это все имею колоссально. Подписывайся везде, мразина, если ты меня любишь. После просмотра этого видео включи его еще разок заново. И иди какай, кушай или играйся с промежностью, так как это очень поможет мне не сойти с ума. Очень вас ненавижу, гузлики. Всем вам удачи и болезней неизлечимых, мои козявки.